Три, два, один. Потребно кричать. Вы мусорник сделали в центре Киева. С меня спрашивают, я, я спрашиваю вас, если полгода мы будем ждать, вас не будет на этой должности через полгода, если вы будете все это решать. Полгода. Хочешь поближе, чтобы я напечатал, чтобы было чуко. Шанс будет. Мы не отдаем порядок. На жаль, без вас, без Виллина. Добрый день, дорогие друзья. Добро пожаловать в Киевскую мэрию. Как только киевляне избрали меня мэром, первым заданием ⁇ открыть администрацию. Второе ⁇ открыть полностью документы Третье. Открыть все комиссии. Я хочу несколько цифр привести. Когда мы приняли город, КП «Киев Пастранс» было полностью разворовано и имело 115 миллионов долгов по зарплате. Мы публично передали коррупционные схемы и все материалы правоохранителям. Аудит всех городских подразделений выявил нарушение на общую сумму 550 миллионов гривен. Мы передали 102 дело правоохранителям, уволили 327 чиновников адми администрации, включая 47 руководителей коммунальных предприятий. По фактам было открыто 41 криминальное производство. И мы очень надеемся на эффективную работу правоохранительных органов, которым мы еще в сентябре прошлого года передали зловживание или, знаете, украденных денег на 70 миллионов. В ноябре на 300, в январе эта сумма составляла 6, цифру с шестизначными нулями. Наша задача сегодня построить настолько прозрачную систему расходования бюджетных средств, при которой для коррупции не останется никаких лазеек. Мы презентируем все те вещи, которые нам удалось сделать. Год это очень мало для того, чтобы реализовать эти планы. Нужно было сформировать команду. В сложной ситуации нам необходимо было не только лишь вернуть долги, которые были, выплатить заработные платы. Мы работаем открыто, мы работаем прозрачно. Сегодня я могу сказать, что фундамент и начинание для очень многих вещей уже сделаны.